Всем привет, с вами Red Stickman. Кажется, мы сегодня будем делать реакцию на реакцию. Знаете почему? Потому что этот молодой человек решил снять реакцию под названием «Галилео без слов». Но это типа без жестов. Ну или жестов, ну это не важно. Я его прям хороший, он просто нормальный, хороший. Я спорить не буду, потому что сейчас будет очень ржачно или не ржачно. Короче, вы сами поняли о чем. Поэтому не хочу тянуть. Погнали! Привет, это Реборн. На одном из моих последних стримов мой подписчик Новак через донатик, за что ему огромное спасибо, попросил меня посмотреть ролик, который называется «Галилео без слов». А как мы будем понимать все эксперименты? Ну, жестов, мужик, ну, жестов, ну, как бы не видишь. Слов не будет. Ну ладно, давайте глянем, надеюсь, будет что-то интересное. Поехали! Это было почти слово. Уже почти зло, уже пошел. Уже пошел. Йоду, это тоже. Я не могу. Ну почему? Почему, алло? Как будто бы взял целый выпуск, просто нахер все слова вырезал, а оставил только предых... А так, а сколько? Так, а сколько? Нормально, блин. Нормально. Хани, да? Сейчас хуй. Да блин. Загрузка, ну это как-то не очень. Я извиняюсь, у меня загрузка, но уже как-то ни хера не было. Сейчас хуй. Что-то мне кажется, я сейчас уже ржу, реально, уже ржу. Реально не могу, почему? Реально, почему? Почему? Как? Без слов, пожалуйста. Торт? Где ты взял торт? Где ты взял? Не надо? Гениально. Почему не надо? Надо. Сука. Почти яичко. Ой. Ну почему? Я сейчас уже ржу, реально, почему? Чё? Сука, бля, гениальный контент, то, что мы заслуживаем. Да. Ну да, кто говорил? Ой, здорово, извиняюсь. Ай. Почему? Блин, я не могу. Я сейчас уже ржу. Реально, почему? Вкусно? Нет, не вкусно, чел, не вкусно. О! Мем?
Бля, я думал, хотя бы в конце будут слова. Ну какого хрена? Хотя ладно, это все равно охуенно получилось. Блин, шикарно. Я просто от души поржал. Не знаю из-за чего, но спасибо большое Майлзу. Спасибо большое вам подписчику за просьбу. И если вам понравилась реакция, лайк, подписка, комментарий. Не забывайте прожимать бенчики, все интересующие ссылочки в описании. С вами, как всегда, был Реборн. Спасибо за просмотр. Пока. Ну, я не могу. Короче, это видос восхитительный. Я ему лайк ставлю за вот такую идеальную реакцию. Ну, вы поняли, это без слов оказывается очень смешно. Это после того, что мне нравился вот вот такой. Вот это я, блин. Вот это самый ржачный момент моей жизни. Ладно, ребят. Надеюсь, вам понравился. Надеюсь, вы подпишитесь на меня. С вами был Red Stickman. И всем пока!